Доброго дня! С вами Фитошкола Дивея и я, Ольга Спиридонова. Смотрите, какой замечательный, просто вот замечательный дар природы, никем не оцененный и никем не узнанный у нас есть всюду. Это лишайничек. Лишайничек– это симбиоз водорослей и гриба. И называется конкретно этот лишайничек пармелия. Великолепная вещь, растущая как на диких деревьях, да, вот мы в данный момент сосну осматриваем, так и в садах, на яблонях, на грушах, на черемухе на той же. Собирать его вот после дождей, после влажной погоды очень просто. Он вот так вот сам отваливается, да, и просто ложится в ручку. Если по сухой погоде его надо отдалбливать каким-то там ножичком или долотом, то вот после влажного, вот после дождя он снимается просто великолепно пальчиками. Чем он так хорош и чем он меня заинтересовал? Это великолепное средство, отхаркивающее, противопростудное, противомикробное при бронхитах, при пневмониях, при любом кашле. Завариваем, часика 2 настаиваем и пьем. Отличнейшая вещь. Учитываем, что при всей своей просто великолепной противовирусной, противоинфекционной и отхаркивающей природе пармелия также содержит дубильные вещества. Они могут обладать вяжущими и кровосвертывающими свойствами. Поэтому, если у кого-то есть проблемы с разжижением крови, то лучше добавить сюда малину или таволгу. Будет великолепный противовирусный, противопростудный кроворазжижающий сбор. Зато эти же кровосвертывающие качества очень хорошо подойдут, если мы будем отваром пармелии полоскать, например, больное горло или больные зубы. Как видите, вот такой вот скромный, красивый лишайничек и такое огромное количество полезных свойств. С вами была Фитошкола Дивея и Ольга Спиридонова.